Всем привет! Сегодня снимаю видео об очередном своем заказе в компании Faberlic. Сегодня это каталог номер 14. В этот раз у меня получилось два заказа в этом каталоге. Но по первому я видео не снимала, потому что не помню почему. Но факт в том, что я не снимала. Ладно, приступим. Что же у меня было в этом заказе? Сразу начинаю наверное с волос начну. возможно буду в разброс что-то показывать. Так, заказали мне вот такой вот шампунчик. Это серия Bio Arctic для всех типов волос с экстрактом арктической толокнянки. Шампунь два в одном. Заказала мне клиентка. Ну запах такой, немножко не понимаю, чем это пахнет. Но мне кажется чем-то сладеньким чуть-чуть. Есть такой ароматик сладенький. Здесь 250 миллилитров. В общем-то, кому-то эти шампуни нравятся, кому-то нет. У меня тоже такой стоит, но у меня стоит с экстрактом полярного мака. Я пока его не пробовала, но в дальнейшем буду пробовать его. Так, кто знает, занимается Фаберликом, те знают о том, что у нас были в прошлом каталоге, в общем, купоны на приобретение различной продукции со скидкой. Вот у меня была скидочка на средства для волос. я себе заказала вот такую вот масочку. Это серия Эксперт. Deep Aqua называется, наверное. Маска для интенсивного увлажнения волос. Глубокая гидратация. Возвращает волосам мягкость и блеск без утяжеления. Здесь у нас 200 мл. Код здесь 8965. Но она здесь зафольгирована. Открывать я ее пока не буду. Вот такая вот здесь интересная какая-то фольга. Ой, она, по-моему, не зафольгирована. Как-то мне кажется, что ее кто-то открывал наполовину. Ну ладно, открываю. В общем, ее открываю. Она перетекла. Вот такой вот у нее консистенция какая-то, мне кажется, кремовая. С крышечки смажу, с крышечки. Смажу с крышечки. Такая какая-то консистенция у нее интересная. Ну, пахнет. В общем-то приятно в целом. Ну, в общем-то, пахнет приятно и не понимаю только чем. Кремообразная консистенция. Ну, пока, конечно, я только ее получила. Ничего сказать вам по поводу волос не могу. И что хотелось бы добавить, то что слетает, по-моему, резьба с банки. Может, мне, да, действительно резьба слетает. Видите, прокручивается просто. Абсолютно. Наверное, какая-то подосланная. 1.04 не ставить так не буду. 1.04 изготовлено 15 -го года. Так, далее. Что у меня еще заказали? Так, я себе заказала по акции. Там было не то, что акция, а предложение было, что можно было приобрести продукты со истекающим сроком годности, то есть за очень маленькую цену. Еще я для себя взяла вот такие вот два мыла. Это жидкое мыло милый жасмин и мягкое мыло для рук с ароматом розы. ну мы сейчас послушаем ароматы. ой, ну у розы ну пахнет действительно розы, но я вот запах этот не очень люблю, этот запах розы аромат. буду пользоваться. здесь сколько миллилитров-то у нас? 200 миллилитров тоже. так, а милый жасмин. сейчас послушаем ароматик. ну ничего такое. и кстати милый жасмин, он уже такой у него консистенция, такая как это кремообразная, непрозрачная, у розы консистенция прозрачная. Так, вот такие вот два мыла. И еще я себе заказала по этой же акции, так скажем, именно по предложению, что можно было приобрести с истекающим сроком годности. Я купила себе вот этот вот аквакислород. Это нежный тоник. Ну, я аромат послушала, в принципе нормально, прокисшим никаким не пахнет, испорченным продуктом не пахнет, но у них истекает срок годности в декабре 2015 года, так что я его благополучно допользую. Кто-то, возможно, кинет мне тапком, то, что я пользуюсь, вернее, покупаю продукты со истекающим сроком годности, но что же сделаешь теперь? Вот. Я не считаю, что прям мыло, вот это такой продукт, который может прям очень сильно испортиться. Так, еще что у меня здесь было? Вот такой вот я себе заказала гель для душа, знаменный маракеш, пряный имбирь и сладкий миндаль. Здесь у нас 320 миллилитров, по-моему, 310. Но вот аромат, конечно, не мой. Ну, не знаю. Пахнет действительно каким-то имбирем. Мне не, мне не очень нравится аромат. Я, конечно, почему-то думала, что будет по-другому пахнуть. Но оформление очень красивое. Вот такой вот там дизайн. На задней стеночке очень красиво все оформлено. Но мне не нравится аромат. К сожалению, может в ванной по-другому раскроется. Так. Далее. Я себе заказала свою любимую сывороточку про эликсир. Вот такое вот у меня оформление. Здесь пипетка. Я открывать пока не буду. В общем, здесь пипеточка, ее набирается продукт, и затем уже он мешается с каким-либо кремом. Я наносила утром и вечером. Мешала с кремом для лица, соответственно. Так далее заказала я себе, а также у меня заказала клиентка. Вот такие два кремика вербена. Дневной ночной крем. Так, ну, здесь 50 мл. Вот такие они красивые. Баночки. Они здесь зафольгированы. Открывать я пока не буду, потому что пока не планирую ими пользоваться в ближайшее время. Но чуть попозже. Сейчас у меня пока есть, чем я тут, тут добил и уже чем-то другим начну пользоваться. Вот этим вот, скорее всего. Очень мне понравилось у них оформление. Красивые, очень такие позитивные, красивые баночки. И, и коробочки. Так. Заказала у меня клиентка вот такой вот гель для, для интимной гигиены для чувствительной кожи Брист мор Ой, Как пахнет сейчас послушаем. Ну прозрачный. Ну такой аромат немножко мне кажется парфюмированный. Приятно пахнет. Написано максимально бережный уход. Ну аромат довольно-таки неплохой, приятный. Так. Заказала я себе тоже по акции вот такую мицелляр... мицеллярную водичку, вот такой вот, это тоже серия Проликсир с гиалуроновой кислотой, очищает кожу и смывает стойкий макияж, подходит для лица, глаз и губ, для всех типов кожи. Ни разу, я честно скажу, не, про... не пользовалась еще мицеллярными водами вот этими. Ну, пахнет, по-моему, как вся серия Проликсир, такой у нее приятный мне нравится аромат буду пользоваться конечно же вот с этой вот э, сывороточкой обязательно и здесь сколько у нас 200 миллилитров но ну, буду пробовать буду знакомиться с мицеллярными водами ну, вот если что говорить о серии проликсир из нее я пробовала только э, сыворотку с гиалуроновой кислотой вот э, которую вы видите сейчас. Сыворотка это мне очень понравилась Был вообще просто сногсшибательный от нее эффект Кожа становилась светлая Какая-то осветленная Но я уже в пустых баночках об этом рассказывала Что мне она очень-очень понравилась Эта сыворотка Так, далее давай... пошел Заказали у меня такие вот мыльца Они шли по очень привлекательной цене В каталоге Но, к сожалению, там не было С гиацинтом, по-моему и пришлось брать две розы. Вот, это тоже клиентка заказывала. Также клиентка заказала вот такую вот у меня щетку. Щетки м -м, говорят, что хорошие. И заказывали у меня уже их неоднократно. В общем-то, видимо, м -м, людям нравится. Также заказали пасту. Бережно отбеливание эмали зубов. Это отбеливающая зубная паста. Здесь у нас сколько? 75 мл. Вот, такие вот. У них, в общем-то, красивые, собственно, упаковочки. Мне не нравится. Себе тоже пока не брала, но планирую. Здесь она тоже зафольгирована. Но когда открываешь уже вот крышку вот эту, раскручиваешь, очень, очень такой конкретный имеется аромат мяты. Ну, я надеюсь, что клиентам моим понравится этот аромат и это действие этой пасты. Так, дальше. Возлюбленному я заказала Вот такие вот два прозрачных геля Для бритья Это серия Цельсиус Цельсис, наверное В общем-то, гелями он пользуется Но вот такие мы еще не пробовали Они тоже зафольгированы Затем уже буду в пустых банках о них рассказывать О действии этих Гелей Так Сюда их куда-нибудь Поставим так далее далее у меня еще что здесь есть еще у меня заказали его вот, из серии вербена это крем для век здесь 15 миллилитров конечно же тоже очень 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 красивая упаковочка мне вот эти упаковки прям вообще я от них просто без ума и вот тут такая вот красивенькая беленькая ну и здесь конечно же обычный такой вот носик. Клиентка моя будет очень довольна. Очень красивая серия. себе тоже взяла. Но вот я крем для век не брала. Так, эта же клиентка заказала у меня концентрат от пигментных пятен. Такой вот. Из серии Эксперт. 15 миллилитров. Тоже вот такая вот баночка. Тоже такой же носик как у любых кремов для век. ну что, этот крем призван осветлять пигментные пятна, которые вызваны ув и воздействием УФ лучей, гормональными изменениями и процессом старения, предотвращает появление новых, контролирует синтез. В общем, в результате должны получить темные пигментные пятна, должны бледнеть, а тон лица выравниваться. Ну, посмотрим, что же будет на деле тоже клиентский заказ. Так заказала у меня еще клиентка вот такой вот крем сиси крем, вторая кожа. Ну вот, конечно, здесь это же такая ошибочка, что ли? Что он здесь всего лишь 15 миллилитров. Хотя, на первый взгляд, очень-очень много. Здесь вот такой вот дозатор. Он я не буду открывать, потому что там он запечатан. Здесь дозатор имеется. И вот это вот. Просто упаковка, она даже не какая-то... Ну, в общем, она непонятно, То ли пластмассовая какая-то. И вот здесь вот просто стучишь, здесь пусто. Я не понимаю, зачем такую делать огромную упаковку, чтобы 15 мл туда вкачать, скажем так. Но, хозяин Барин. Заказали у меня вот две такие туши. Волю маскара, фаберлик. Они, по-моему ой, не знаю, какие они удлиняющие или не удлиняющие, или подкручивающие, я сказать не могу. Тоже их не открываю. Так, ну и еще два продукта. Это вот такие вот это, тени, но ну, они, девчонки, запечатаны. Трехцветные тени для века, вертугозная три. Они запечатаны, я их открывать не буду. По-моему, это был золотой песок, назывался, назывались эти тени. И заказали у меня но тоже открывать не буду. Это увлажняющая пудра для лица Триумф. К сожалению, она тоже клиентская. Я ее открывать не буду. Ну и себе заказала вот такую вот маску. Экспресс восстановления с витамином С. Она шла по акции. Там можно было приобрести. Здесь указано, что нужно очистить кожу лица. Нанести на брови. Нанести на брови. А, Прошу прощения. Нанести на брови и область вокруг глаз немного жирного крема. Содержимое пакета высыпать, в общем, емкость добавить воды и затем наносить уже на лицо. Но будем пробовать, что здесь вообще будет экспресс экспрессостановление. Так, уже мне пришли вот такие три купона на скидку 50% на любой продукт. Вот. Все. Это был весь мой заказ по каталогу компании Faberlic 14, 14 компании. Все, всем спасибо за просмотр, всего доброго, всем счастья, удачи, здоровья, успехов, всех-всех благ. До свидания.